iPhone 7. Циклический ребут. Чик. Выключился. Включился. Вот так и висит. Разобрался я с проблемой. Все, телефончик у нас включается. Сеть ловит. Он был залитый водичкой. Отмыл плату. Пропаял. Конденсаторы там были сильно залиты. Сама проблема была с кнопкой Home. Ее пришлось мыть в ультразвуковой ванночке. Вот. И замена дисплея, потому что шлейф, видимо, проблема еще была в шлейфе. Вот в этом кнопке Home. То есть подкинул дисплей, он сразу у меня включился. Сеть показал. Ну и кнопочку отмыл, она заработала. Все, сейчас тестирую. Еще отдаю клиенту. Стекло защитное в подарок наклеил при замене модуля.